Здравствуйте, мои дорогие. Давайте посмотрим, какой мужчина стучит в вашу дверь. Так, перевернула колоду. Мужчина, который думает о вас, с которым вы поссорились. Возможно, мужчина моложе, верный друг и товарищ. Вы были любовниками, либо друзьями. Хитрый лис. Хочет возвращения в стабильные партнерские отношения. Здесь, может быть, между вами был интим. Короче говоря, он хочет вернуться снова туда же. Да? То есть карта башни, как и прежде, возвращение в партнерство. И змея может говорить о интиме. Да? То есть он заинтересован в интиме и не хочет ничего менять. Вот как было между вами, так и хочет. Да? Ну да, вот как бы я хочу быть твоим любовником. Здесь мужчина не готов брать ответственность, он готов только на интим.